Здравствуйте. Способ подключения, описанный в предыдущих статьях для устройств DOA и Zomphy, имеет недостаток. Если отправлять команды в RF-Blinds по одной с интервалами в несколько секунд, все будет хорошо. Если интервалы малы, то гарантированно выполнится только первая команда. Последующие могут быть проигнорированы. Это особенно заметно на устройствах Zomphy. Если мы отправим команду Open и сразу вслед за ней другую команду, например, Close или Stop, то команды, следующие за Open, будут проигнорированы. Сегодня мы посмотрим, почему так происходит, и это исправим. Начнем с того, что подключимся к Brainboard. Напомню, что у меня Brainboard в локальной сети имеет адрес 192.168.31.79. Если будете копировать команды, не забывайте менять его на свой. Мне понадобится пара пакетов, которые не были установлены по умолчанию. Устанавливаем. После установки подключимся непосредственно к радиомодулю RF-Blinds. И дадим команду. Видим, что ответ ОК появляется не сразу, а спустя пару секунд. Это особенность радиопротокола Zomphy. Жалюзи и реле Zomphy по-разному реагируют на кратковременную и длительную отправку той же команды на время больше 2 секунд. Если во время передачи команды отправить еще одну, не дождавшись ответа ОК, команда будет потеряна. Это не так заметно, но справедливо и для радиопротокола DOA. Обмен по радиоканалу происходит медленнее обмена через консоль. Чтобы это исправить, на Python 3 я написал пару скриптов для автозапуска, и для автозапуска сервера под Linux создал конфигурационный файл. Все это разместил на GitLab. Со скриптом сервера команды мотором и реле можно отправлять через сокет. Это позволит управлять устройствами очень гибко. Можно будет отправлять команды из нескольких независимых источников, в том числе и по сети. Команды при этом будут сохраняться в буфер и отправляться в RF-Blinds одна за одной по мере их выполнения. Это позволит отправлять команды по несколько штук разом, пакетами. И команды при этом не будут теряться. Вы столкнетесь с необходимостью отправки команд пакетами сразу же, как только начнете создавать скрипты автоматизации для своего умного дома. Скопируем репо. Появилась новая папка RF-Blinds. Перейдем в нее. Посмотрим ее содержимое. Файл blsrv – это скрипт нашего сервера. Написан на Python 3. Его код можно изучить и изменить, если у вас есть такая необходимость.
Обычный скрипт на Python 3. Для того, чтобы было не нужно вводить полный путь к скрипту при его запуске, переместим файл в более удобную папку. Убедимся в том, что скрипт доступен для запуска, заодно начнем знакомство с тем, как он работает. Если вы увидели такое же сообщение, как у меня, значит все сделали правильно. Запустим сервер в режиме вывода отладочных сообщений. Не забудьте подключить радиомодуль RFBlends, если вдруг он был не подключен. По ответу видим, что RFBlends найден. Нам не надо проходить квест с поиском порта, к которому подключен RFBlends. Чтобы окончательно убедиться в том, что все работает, дадим несколько команд. Команда для DOI. Остановим мотор. И для Zomphi дадим тоже команду. Команды можно отправлять сразу по несколько штук, разделяя их символом точка запятой. Сервер сохранит их в очереди и передаст так, чтобы они не потерялись. Как пример можем передать сигнал бедствия. Остальные команды, разумеется, тоже работают. Можем дать команду help, получить сообщение, или можем вывести список всех поддерживаемых команд. Скрипт сервера запускает сокет на машине, и теперь команды можно отправлять не только с устройства, на котором запущен сервер, но и с любого другого, который имеет доступ к вашей локальной сети. С планшета, телефона, роутера, с обычного компьютера, с микроконтроллеров вроде ESP8266 или ESP32. И интеграция в систему умного дома получилась тоже очень простой. Можно интегрироваться в любую, так как поддержка сокетов есть везде. При этом система умного дома может быть запущена на другом устройстве. Нужно только, чтобы устройства могли связываться между собой по сети. Я покажу, как это можно сделать под Windows. Чтобы у вас тоже получилось, должен быть установлен Python 3. В Windows в любом удобном месте создадим папку с именем, например, Fadel. Откроем в этой папке терминал. И уже знакомой нам командой скопируем наше репо. Перейду в скачанную папку. И теперь могу отправить команды с компьютера на Windows на Warrenboard, и Warrenboard через радиоканал отправит команду мотора. Сделаю тест.
Остановлю мотор. Этот терминал закрываем. Папку, если она нам больше не нужна, можем удалить. Возвращаемся в окно терминала в Rimboard. Нам нужно сделать так, чтобы скрипт сервера автоматически запускался при старте системы. Для этого скопируем файл конфигурации в нужный каталог. Добавим скрипт в автозагрузку с помощью команды после отправки команды systemctl enable вы должны увидеть сообщение created symlink. Дальше я хочу убедиться в том, что при запуске системы на Rimboard мой скрипт автоматически запускается. Для этого я дал команду reboot системе на Rimboard. Соединение было закрыто. И теперь мне нужно пару минут подождать для того, чтобы система на Rimboard перезагрузилась. Переподключимся. Убедимся в том, что все у нас работает. Для DOE дадим команду остановим мотор. И убедимся, что у нас Zomphy тоже работает. Папку, куда скопировали репозиторий, можно удалить. В консоли мы закончили. Переходим к настройке веб-интерфейса в Rimboard. Просто напомню, что для того, чтобы у вас была возможность вносить изменения, вы должны быть в режиме администратора. Переходим в папку правила и действуем по процедуре уже вам известной. Создаем новый скрипт. Для DOE я назову его socket.js. Содержимое берем с сайта, копируем. Скрипты снабжены подробными комментариями, и из того, что мы уже делали, вам все должно быть понятно. Там нет ничего незнакомого. И так, что-то у меня, похоже, не скопировалось. Скопировать, скопировано. Вот теперь скопировалось. Это скрипт для DOE. Создадим еще для устройства Zomphy.
После этого идем в устройство. Видим, что у нас появилось два новых устройства. Это Zomphy Relay и DOE DM35. Проверяем, что если мы нажимаем команды подряд, у нас они не теряются. Что у нас все работает. На этом все. Увидимся в следующий раз.